Германии, в Швейцарии крупы стали перепродавать эти самые патенты на территории Швейцарии, там Восточная Европа, Западная Европа. В общем, он озолотился. Проблемы начались буквально там через год, через два, потому что люди, которые приобрели патенты, и технологической базы для того, чтобы создать хорошие дизельные моторы. Так. Просто и начались... Кто так поворачивает? Пиздец вообще. Чего? Кто он повернул? О, не он. Ну и кто из левого ряда направо поворачивает? Из какого тут ряда? Какой тут ряд-то может быть? Ехал по одной дороге. Тихо. Не видно, что я поворот не включила. Специально, чтобы загнуть сюда в этот пролет. Вообще уже. Гололед. Куда вы поворачиваете? Не видите, машина сзади едет. Я вижу, Вот что... А вы оттуда. не видите, впереди она вообще-то едет. Поворачивает кого сюда.